как бы только Силы Украины сказали, нам потрібен Яценюк, я бы уже был в Збройных Силах. Вот. Ты втираешь мне какую-то дичь. Управляя «Жигулями», вам понадобится немного времени, чтобы управлять «Мерседесом». Я сам летчик. Нихуя заявлять. Если призовут, пойдете на фронт? Если призовут, конечно, пойду. Я думаю, что все пойдут. Оскара! Оскара! Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину. Естественно. Я с ганьбою жить не буду. Завтра пойдемо разом вперед. Если куля в лоб, то куля в лоб. Но честно, справедливо и смело. Серьезно? Наши деньги? Да, На, серьезно. Ты не верил. Нет, нет. Ты сам сказал, что ты сидишь за компьютером. Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот Самый. Куда? Куда? За линию фронта, блядь. Я не служил. Но, как бы повестка пришла, ты бы, ты вышел? Бы Я бы побег. Вы просто сборище жалких.